Всем привет! Вы на канале Сивали. Предлагаю сделать камин. Материалы и все размеры укажу в описании под этим видео. Для начала боковые части необходимо скрепить с помощью клея. Далее возьмем стороны поменьше и установим во внутренней части камина. Теперь центральная арочная панель. Приклеиваю ее между колоннами. Устанавливаю верхнюю часть. А с помощью остатков пенополистирола укрепляем колонны. Теперь очередь картонной арки внутри камина. Далее возьму лист картона и приклею по задней стенке. Также из остатков пенополистирола сделаю дополнительные опоры. Фиксирую нижнюю панель. Далее плинтус. Шириной 4,5 см приклеиваю внизу и 7 см под верхнюю часть. Теперь декорирую кирпичом из пенопласта. Арку оформляю дополнительными кирпичами, располагая их вертикально. Вот что у меня вышло. Окрашиваю в белый все желтые части. Швы между кирпичами прохожу тонкой кистью. Краску необходимо нанести в 2 слоя. Далее окрашу каждый кирпич. Так он будет выглядеть более реалистично. Вот такой камин получился. Осталось его украсить. Сделать это можно как угодно, ну а я покажу, как это сделала я.
Раскладываю большую еловую ветку. Украшаю ее с помощью шаров. Раскладываю гирлянду. Ну и, конечно, топка камина. Ее тоже украшаю. Добавляю немного света, чтобы создать более уютную атмосферу. Мой камин готов. Ставь лайк, если понравилось мое видео, и подпишись на канал. Впереди много всего интересного.